структури та технік продажу ваших менеджерів до надання вам конкретних повних стандартів від одного до 10, тобто до початку впровадження нейрону, на вашу думку. Е, якщо я правильно понял ваш вопрос, то з вашей стороны все класно. єдине что здесь доходит сильно ну понятно, і наше участие, да, я своїм менеджерам могу пересказувати. Но конкретно вот именно в нашем случае было бы вообще идеально, если бы можно было этих менеджеров, чтобы ну, вы с ними работали. Это было бы просто ну, идеальный расклад. А так нам приходится как бы, ориентироваться по времени, которое мы можем... Ну, нам это все приходится заранее планировать. У нас в месяц поступает в районе тысячу звонков. Каждый менеджер занят. То есть тысячу звонков мы делим на троих и с каждым клиентом приходится ну, как бы ездить, встречаться, а именно я как бы общаюсь с менеджерами, но у нас вылетел замерщик с нашей структуры в данный момент, и мы его ищем, и мне приходится его заменять, поэтому у меня вовсе практически нет, я всегда на встречах, и из-за этого как бы у нас долгий срок коммуникации, как бы вот то, что вы нам пишете, да, то тут мне надо прийти, искать, вы собрать всех, вы сделали Звонки у вас 4 балла, когда вы будете говорить на 8. И проанализировать как. тот этот момент, он у нас может затягиваться на 2-3 недели. Mm -hmm. и, и вот если как бы идеально было бы с наших менеджеров троих подключать вот к этому миту и с ними прорабатывать, чтобы, ну, например, я там где-то на фоне езжу и слушаю, а им объясняют, как нужно сделать, то это была бы десятка. Так, вот. да, вам треба курування, я зрозумів. Ну тут виріш якраз вирішити питання моноскриптами, тому що там вже не потрібно ніякого навчання, тобто там просто менеджер сідає, розмовляє, і звичайно, ми тоді обговоримо варіант, ще глянемо чи чи в нас є звільна людина саме по Польщі, тому що у вас відповідно на польській мові, щоб курування проводити на боч, все зрозуміло. Так, а, але все ж таки, якщо уточнити по питанню, як ви могли поцінити роботу ваших менеджерів до початку впровадження нейрону? По десятибальній шкалі. Е, я його оцінював, по-моєму, на 5. Угу, 5 балів. Окей, зафіксували, йдемо далі. Як ви оцінюєте чек-лист по налаштованому типу дзвінку, враховуючи прописані там структурні стандарти та техніки для позитивного закриття клієнта від 1 до 10? Тут теж оцінка від 1 до 10 саме за чек-лист, який був розроблений для вас мовним аналітиком. 8. Угу. А що треба зробити, щоб це була тверда десятка, на вашу думку? Мені з'яситься його підправити під нас конкретно. <гум> Розуміло. Окей, добре, йдемо далі. Як ви оцінюєте аналітику, яку ви отримали за рахунок налаштованого алгоритму відпрацьованого платформи, теж від 1 до 10? А, ну то, що в телеграм, ну. как бы оно, с моей точки зрения, очень, ну, не очень информационное, то есть я так, вам, как бы, за, за, да, да, просто увидеть, что вот у них идет бал, да, и он там сегодня такой же, как и вчера, вот, а э, в самом, в нейроне то, что, ну, мне нравится, ну, я пользуюсь конкретно, вот, когда приезжаю, чтобы с девчонками нашими, как бы, собраться что-то обсудить, то мы смотрим плохие там оценки, да, и мне нравится тоже, когда этот как бы нейрон дает э, рекомендацию. То есть мне там в основном то, чем я пользуюсь, то а, только две, ця, две, вещи. Так? Это, это, mm -hmm. это оценка и кнопка там, анализ, как-то так она так, называется. Так, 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 да, так, то... Это... штучный интеллект дает На основе того запада, который вы прописываете самостоятельно. То есть вы можете там вообще прописать, что хочет, что хочет. Да, но у нас э, вот уже месяц они проработали по этому всему, то там очень много нужно внести поправок ну нам ну мне там mm -hmm. конкретно сесть, mm -hmm. потому что есть некоторые вещи там ну вот у вас есть пункт вы его нам вписали, а я его должен ну вообще удалить, то есть там после того как с вами клиент поздоровался, далее мы узнали его имя mm -hmm. то вот, в Украине там принято сказать, что там там дуже премно познаємо Прием так mm -hmm. что -то, в Польше это вообще не существует такой формы связи, она mm -hmm. есть только между ну вы приехали на пикник там все ваши друзья и тут их друзья, и вы с ними как бы на ты будете то там такое принято сказать, а между людьми незнакомыми клиентами такого вообще не используется никаких выражений, никак их нельзя, никаких заменных слов нету. Баллы пункт... я, я заразу про вас выдалю и сразу еще ее не было, я разумею. Я не знаю, сколько оно там снимает баллов, как бы, но просто угу. там какие-то такие мелочи есть, а что-то ну, нам самим нужно. как я говорил, mm -hmm. просто мне нужно туда добраться. Я думаю, что мы, надеюсь, в среду этим займемся, в следующую. Угу. Mm -hmm. Вот. Супер. Е, ну, в цілому я можу зафіксувати, що все подобається, все ок. Якщо все ж таки оцінка, то це 8-9. Наскільки можете оцінити той функціонал? Функціонал, я думаю, що, що 10, бо я не маю що якби, додати. Угу. Угу, Супер. Дякуємо за високу оцінку. Йдемо далі. Наскільки надані рекомендації по покращенню якості дзвінків ваших менеджерів вам в результаті вдалося донести до ваших менеджерів? Наскільки вони їх сприйняли та почали впроваджувати, на вашу думку? Менеджери їх сприймають дуже добре. Сложно сказати, чому у них не росте оценка, тому що вони за неї гоняться. и вот мы там я вас просил перевести да вы на youtube заливали субтитрами как бы на них однозначно работать что вот смотри доминика вот ее похвалили как бы они ну им как бы явно больше имеет какой-то на них вплыв когда их кто-то другой похвалит, у нас они уже работают там по, по пять лет. И как бы, ну, то, что я их там похвалю или не похвалю, это одно дело. Когда они со стороны что-то слышат, то им ну, на них это как бы влияет дополнительно. И они стараются делать, как Доминика. Доминика, правда, не очень старается делать, как другие там, какие-то свои там подправить слабые стороны, вот, но. Ну, в общем, трудно сказать, почему оценка не растет, потому что чек-листы у всех распечатаны, они как бы по ним вроде как идут, но надо садиться слушать, что она не сказала. Бо может такое, что они что-то сказали, а система это как-то не расслышала. Ну, от себя, возможно, какие-то да, синонимы они могли проговорить, и это да, нужно тут э, само э, переглянуть звонки, да, дописать эти слова, хотя бы 10 звонков какого одного менеджера. Так, угу. Ну, мы зафиксировали еще на разе у вас, да, я, наверное, завантажена. Я, ну, я бы так сказал, там, с моей точки зрения, в чек-листе как бы есть, э, э, ну, я сам не настаиваю, чтобы они это говорили, некоторые вещи есть как молоко, так скажем, вода водой, и понятно, что хорошо, когда ее произнесут, но не с каждым все-таки клиентом, кто-то спешит, кто-то только проектант, кто-то еще, кто, в общем, ну, не, не подходит ему каждому говорить, что с ним мило познакомиться и так далее, и там спросить, что для вас важно, но однозначно есть, как бы, ключевые вещи, это там презентация продукта, которую мы сейчас сами по, там слушаем, вот я по вечерам там слушаю разговоры, как бы я готовлюсь к встрече с ними в среду но есть конечно вещи как нам вот сейчас мы подключали всю эту прослушку и прочее то я так как бы, шокирован так скажем с очень многих вещей ну это приятная информация потому что ее можно использовать для развития поэтому это ок это ок а то есть нам mm -hmm. вот точно надо конкретно прописать, они все плюсы знают, но о них не проговаривают. То есть они проговаривают в основном, если клиент спросит, а, там, а это правда, что там мыть будет легче, да, и тогда они уже об этом расскажут сами, они, конечно, больше вот цена, там, что мы приезжаем, подписываем договор, там вот карантия, такие какие-то вещи они говорят, а чтобы начать нюансы вдаваться, то они этого не делают. Угу, Зрозуміло, зафіксували. Окей, йдемо далі тоді. А як би ви описали ваше загальне враження від роботи з нашою компанією та командою? Можливо, у вас є якісь ідеї або пропозиції, як нам стати краще? Ну, у вас дуже високий рівень, так скажу. Я, я живу вже 10 років в Польщі, то для мене ну, на вищим вищому, на вищому поживі, як це сказати, на вищому рівні. Бо сервис, ну, у вас, конечно, гораздо лучше, чем, чем в Польше. Дуже приємно чути. І окей, тоді наразі ідей і пропозицій немає. Одразу хочу сказати, якщо вони з'являться стосовно платформи або стосовно нашої роботи, будемо раді почути і впровадити, тому що наша мета це довести ваших менеджерів до реферних значень і зробити як найкраще саме для я, вас. Я з платформою там писав, ну я так і не понял, получится ли это з'їть, бо мені говорили, що ви віддали это в розділ, ой, в відділ там ваш, що працює технічний. Эм... вся информация, которая внутри нейрона, я понимаю, наши менеджера не будут в нее входить, не будут заходить на сайт. В данный момент он только для меня, что я могу зайти, uh -huh, там, начать uh -huh, смотреть, uh -huh. разбираться. Как бы а для нас важно, чтобы менеджер Автономно видим, сам заходы, то и корректуваты свои показатели. Как бы, угу. чтобы неважно от его желания, хотел он или не хотел увидеть, но вот чтобы оценка стояла, то, что я писал, нам как бы не по линку, не по ссылке переходить и проверять каждого клиента, а видеть в CRM. Вот есть карточка товара, его там зовут Михаль, и на Михале стоит оценка разговора. Это очень важно для колонки резигнации. Mm -hmm. Которые отказались, да. Нам очень важно в этой колонке видеть э, балл, который, на который пообщался mm -hmm. менеджер потому что мы сейчас в данный момент эту, на эту колонку больше всего обращаем внимание и слушаем ее ну, вручную. То есть я сажусь, включаю звонки там и просто их прослушиваю. Артем, Мартем, там, я ну... Вы, будь ласка, нам хотя бы какие-то скрин скиньте и... або видео. Мы тогда еще проскорим эту задачу. Просто у нас же интегратор, как раз, который работает с интеграцией планфикса. Я думаю, это можно сделать. Просто, щоб а что за скрін? Було, так. Так. А скріні ви... Ну, ви кажете, що, що де це має бути інформація відображена, тобто, що саме прослуховуєте, мы разумели, что бо, бо мы продали эту задачу. То есть вы хотите, чтобы цей бал дебув э, зафиксированный при каждом дзинку То есть, где, где в CRM системе вы хотите Вот, ну я себе это так представляю. Есть вот, создается карта. Я вам скажу честно, я даже еще ни разу не видел в этом CRM, как выглядит карточка товара. Я знаю, что она есть, знаю, что, ну это там моя жена больше занимается с ними там работает и настраивал этот CRM. Но я понимаю, что создается карточка товара после входящего первого звонка с номером телефона, с там, записью разговора и именем клиента, ну и там много-много разной информации. Есть, вот я себе представляю, что идеально было бы там в правом верхнем углу mm -hmm. этой карточки иметь балл оценки первого разговора. Вот, и желательно, чтобы он на цвета был, то есть вот, там, от 4 до 0 там красный, да, от там, 5 до там 6 mm -hmm. там оранжевый и там 7-10 зелененький но это не принципиально, главное mm -hmm. просто mm -hmm. видеть эту оценку и потому что у нас есть там колонка, которую менеджера себе э, у них такая как -то такая сливная яма можно сказать, они в нее вкидывают любого клиента, который по их мнению им не подошел, mm -hmm. Mm -hmm. маленький размер, но они выбирают это на свой вкус и цвет, то есть вот он, я вчера там прослушивал 20 звонков примерно и как работала у нас 10 лет, ты спрашиваешь, что с этим клиентом там менеджер тебе говорит: да, он там далеко, или он. Ну вот, например, он далеко. Мы работаем по Варшаве, клиент далеко. Мы слушаем разговор, а оказывается, клин говорит: Я хочу себе купить без монтажа. У вас, ну, то есть, там всего-навсего речь Доставка. идет о том что uh -huh. да, доставку надо организовать, и у него маленький заказ. Вот у нас минимальный заказ стоит 2000 злотых. А у него заказ выходит тысячу. Ему менеджер говорит, не, извините, у нас минимальный заказ 2000 злотых, как бы, ну, uh -huh, uh -huh. До, до свидания. И скидывают его в эту колонку. А по, как бы по сути 2000 злотых, да, но это касается Варшавы, это если надо, чтобы там приехал замерщик, потом приехали монтажники, потом, ну, там, с ним куча работы, печатник печатал, и прочее, прочее. Туда, там заказ за 1000 злотых мы не будем брать. Но если это... Клиент сам пришлет размеры, нам только как бы сделаем изделие и отправь почтой, то мы его можем и за 100 злотых сделать. Нам ну, какая разница. Клиент. И вот на вот эту колонку нам важно отслеживать: то, что менеджер скинул, нам менеджер подал в конце месяца, ну, каждый месяц подать, что у него было 200 звонков, а мы видим, что у него фактически было 600 звонков. Вот. И. И вот, вот этот момент, который очень хочется отслеживать. Uh -huh, uh -huh, uh -huh. И, uh -huh. Ну и плюс желательно сразу же видеть текстово в краткую информацию. То вот, я не знаю, вы же Вайбером пользуетесь, да, вот у меня в Вайбере там приходит, например, 60 сообщений в день там от, ну, в каком-то чате. И у меня есть кнопка краткое содержание. Я не перечитываю их все, я нажимаю краткое содержание, и мне сразу-то тут речь шла о том, о том, о том, о том. Он как бы Вайбер сам мне это скомпоновал, там буквально в 3-4 предложения. И вот если бы ЦРМ -ка могла, ну, прослушав разговор, да, могла взять с нейрон, ну, чтобы нейрон краткое содержание сделал разговора и вписал его, ну, где-то как комментарий там или описание заказа, ну, что угодно. вот сейчас у нас, вот я, я сегодня с утра еду на замер, Информацию, сам менеджер мне вручную написал: Там клиент хотел то и то, не знал, как сделать то и то. А я приехала А по сути, оказалось, что то, что она вписала, это далеко не соответствует. О чем разговаривали. Клиент ждал от меня образцы конкретные, ну а там тем, не, не ну, такие. Все как все я вожу. Бачить, да, бо в можно сделать, как раз через ЦИЗАП, через всю одну кнопку. А да, это хочет, надо ш... в карточке в... было, да? В карточке и, да, там, по... да угу. в карточке, потому что. В... Как бы вот сейчас я я так ну мне показывали там просто есть ссылка, mm -hmm. я могу на эту ссылку нажать в CRM-ке перейду на нейрон и там будет уже оценка, я дальше смогу все смотреть. Но как бы я это еще окей буду делать, но менеджера они ну они она поговорила и позвонил следующий кент, она не будет никуда переходить, она сама себе сделает оценку своего разговора, решит, что я лучше не могла по поговорить там, или ладно, я там уже и так в этом месяце много напродавала, мне уже и так там план выполнен, и, ну как бы все. А если это, ну, надо сделать так, чтобы от этого было никуда не деться. Вот если они сейчас работают в одном окне, в этом с CRM, и больше они не переходят никуда, ни в почту, ни, никуда, то в этом окне как бы логично и добавить ну, самую важную информацию о клиенте, то есть вот был разговор на 5 минут, сжать этот разговор, как Viber делает до минимума, самое основное, там хотел, там, не знаю, скинали, интересовала его картинка, и дал такие размеры, но там сказал, что они... Ну, неважно, в общем, просто интеллект это прослушал, да, и сделал краткое содержание. А уже вы, ну, как бы я, потом, читая это все, я вижу, о чем говорили, и анализ, вот, который сейчас приходится как бы в нейроне, там надо ну, много ссылок открыть. Помните, как мода была на сайты раньше? Вот они были сложные, а потом стало модно делать в два клика его, чтобы человеку как ну, можно быстрее да, можно да. было да, добраться до, до, до какой-то информации. Вот, ну так же точно, чтобы не надо было нажимать сначала кнопку ссылки, потом статистика, потом анализ. Вот, а сразу как бы ты в карточке видишь вот проскролил, и у тебя здесь оценка, здесь краткое содержание, и, и как бы вот, вот это если это можно сделать, то я бы очень хотел, чтобы я это зафиксовал, Я зафиксировал задачу, да, будем, будем рухать, будем рухать. Но я разумею, что основная проблема, это отсутствие часа, как КВП отпрацевывать с менеджерами, окей. И это, это временное отсутствие часа, это, это просто пока вот у нас там выбыл человек из коллектива и все, Он вер... найдем человека, то время как бы будет, но все равно удобство, то угу, угу. Тут, мне кажется хороший пример сайтом, как раньше было, их там ты должен по 50 разным кнопкам нажать, чтобы попасть там, просмотреть какую-то информацию. А сейчас надо все сокращать, чтобы не было там более трех нажатий, да, и, и также точно и тут. Я понимаю. Ну, как вариант, просто это и вырешивается скриптами, мы також вам дамо, и, соответственно, по этому функционалу також, чтобы прослуховывать и контролировать, уже дамо задачу, я думаю, там, найближчим часом. Будемо її фіксити так. дякую. Ірина. Ще які mm -hmm. питання в тебе? Було? Да, да, да. Ще буквально два питання, і можемо закінчувати. <клух> Чи готові ви далі користуватися платформою та прив'язати KPI менеджерів до оцінок, які вони отримують при роботі з нейроном? Чи думали над таким форматом роботи? Ну, звісно, ми готові далі а як нам шко вже підключили на новотір виключити. Лишь... А ми так подсаживаем під, на голку. Да, да, да. А стосовно KPI та оцінок, ми надавали там інформацію стосовно можливості гейміфікації та додаткової мотивації менеджерів у вигляді колеса фортуни. Підкажіть, чи думали над таким форматом додаткової мотивації для менеджерів? Колесо Фортуны, это, конечно, надо поработать над названием, я бы так сказал. Але, э, мы менеджерам, я, я, честно вам сказать, я сейчас не припомню, о чем вы там писали. Я помню, какие-то были... Я, наверное, не сильно понял вашего вопроса, скорее всего, вообще по тому поводу. У нас да, менеджера okay. есть, мы говорим о конкретной мотивации наших менеджеров, правильно? Наши, которые у нас работают. Так, так, так. И так. вот мы их ну, и так мотивируем. Я не знаю, что еще имеется в виду, чтобы кроме мотивации, ну, наша мотивация плохая, или ее нужно озвучить, это додатково, или... додатково. дополнительно, то ну, насколько ваша мотивация, то есть насколько они мотивованы, и как вы гадаете, если подключить вот наш ресурс, который мы рекомендовали, насколько это увеличит? Ту мотивацію, яка є вже у вас. А що ви рекомендували, можете припомнити? Так, Можуть... Віктор, може, ти відкриєш. Е... А, показати колесо Фортуни? Зараз да -да -да -да, так, да -да. Да -да. показати научну Це хороша назва, бачите, вона вас посмішку викликає. Я не треба глянути як вона по польськи буде звучати Колесо Фортуни. Так, зараз покажу. Просто покажу, в чому суть і взагалі, як вона працює. Тому що ми зараз, якраз, у нас є проєкт в Німеччині, і ми якраз туди його інтегрували. Яка конічне його ну, назначення? Яку как проблему оно должно рішити? Проблема в того, що менеджер буде хотіти показувати більший результат. Ну, по суті, буде більше мотивації в нього. Це навіть не проблема, це. Основна мета, основна мета, відповідно, як воно виглядає? Так. У вас буде відкриватися колесо. Воно дизайн ми допрацьовуємо, тобто дизайн буде різний. І відповідно, ви можете ось тут записувати будь-який подарунок чи мотиваційну програму, яка є. Там, починаючи від вихідного дня до якоїсь грошової компенсації. До грошового до чашки, термоса, тобто неважливо, і відповідно, якщо менеджер набирає там певну кількість балів і працює в реферних значеннях, в нього і, там буде певна кількість прокрутів там на тиждень або на місяць. вас я так вас я понял я так вас ну когда вы сообщение писали совсем не понял то есть это действительно какое-то колесо я понял я думал это ну просто какие-то там ништяки за то что там не знаю там что-то продал там на тебе это вот такое у нас все и так есть здесь конкретно что думать, если я набрала там два, два прокрута ага. я круто ну там в выходный день выиграю и видно от всему фишка ну я понял то есть угу. это конкретно замотивировать их получать высокие оценки да так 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 mm -hmm. так угу. то... Не, ну и как идея в принципе при При очень прикольно але... і ідея. Плюс вас буде повністю там рейтинг кожного менеджера. Ну цей рейтинги у нас буде допрацьовуватись. Тобто буде історія виграшів, вони навіть можуть бачити там хто скільки вигравав, хто скільки накрутив. І, відповідно, ага. також до цього будуть мотив... Ну це буде як ще додатково мотивація. Тобто, це зараз в розробці, але от саме колесо вже працює. А сама оця ідея накопичування балів, вона ще зараз буде там допрацьовуватись. Напротягом. А є слі у нього буде получать двойки, сплошні на. например, 100 двоих получил, дало ему 200 баллов, и он на них крутнул себе, как бы, по сути, а він получил... А же не крутый, если он уже, там баллы не зарабатывает, то он может крутануть там через рік, там, один раз, и все, у него уже не будет просто, что крутануть. А если он, да, если он там классно показывает классный балл, то, видно, он и продает больше, и, видно, он и сможет крутануть больше. И вы можете настроить, например, будь-який вид товару, и даже налаштовывать процент, и из-за какой выпадет то или иной товар. Ну, если вы там а, какие-то максимально дорогие подарунок хотите, чтобы они yeah, всегда yeah. выпадал то он может там выпадать там только там, 10%, 5%, то есть вы можете сами для себя брать этот вариант. А ну, це не бачить, да, звичайно. Я так скажу, тут надо подумать, но ну, как бы результат, ну, мы все-таки про работу, говорим, да, результат наших менеджеров это, ну, не бал в какой-либо системе это, это годы, деньги да, на счету, как бы, кошки, да, це гроши, да. и можно, ну, я они там я как бы понимаю, что в теории 100 звонков на 10 баллов лучше, чем 100 звонков на 5. Це ну значит вот. да. то -то тут прямо ну, ну, пряма как якраз, и вы потом побачите пряму залежность и от продаж особливо если подключать ще чек-лист с дожиму дожиму, я просто за то, чтобы не переросло все в получение оценки, а не получение предоплаты на счет. Я зрозумів. Ну це, це до речі, тут також можна контролювати. Якщо, наприклад, взяти другий дзвінок дожиму, то фраза менеджера, наприклад, може звучати як все чекає від вас оплату», або «Коли, коли чекати оплату, або скину вам реквизиты» і на основу цих слів також контролювати оце якраз успіх продажу. Можна і так зробити. Да, ну це Нет, вже по нам б как-то там ну это уже надо как-то считать конкретного за конкретный заказ, который ну, взяли в работу, если, например, она там хорошо поговорила. Вы можете, до речи, взагалі, клиент... якщо если вы хотите от продажи, то можете колесо фортуни взагалі окремо використовувати не на основе балів, а на основе вот конкретно, да, здійснених угод продажи. Тобто вносити кількість угод, там, скільки менеджер вниз, и на основе цього вже давати ему можливість крутить. То можно взагалі навіть так сделать. Ну, у нас в данный момент есть что-то подобное, как у вас, только оно все в Excel, там общая таблица, куда каждый заказ сразу же ну, оплаченный, mm -hmm. добавляется, это видят все менеджера, у них там уровнем идет, то есть, ну, вы там добавили, ну она добавила, например, там продала на 100 злотых. У нее так ну растет, как бы такая, как свечка, знаете, она там раз, поднялась, я поднялась, я и разумею, так да, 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 тут, угу. Колер есть хочет. общий план, как бы они его заполняют, ну то есть. Грубо говоря, деньги поступают на счет, этот план, как бы, ну, у вас есть ну, обозначенная линия, оно к ней тянется, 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 и, и для них в данный момент они на эту линию смотрят, то э, есть каждый день, вот у нас там в прошлую там, пятницу им не хватало до того, чтобы эту линию добить, то там они все остались до 8 вечера там и клиентам ездили и всех пообзванивали и закрыли там все сделки, которые были не закрыты за целый месяц, mm -hmm. добили mm -hmm. всех и каждого. То есть для них это очень вот они смотрят на эту линию вот как оно растет и им ну, очень важно это добить. Я ну, сейчас как бы добавить им еще что-то шпанибалы крутили, то есть второй какой-то. Я, я я рад, Можно что, я что они сосредоточились на, на, на я рад, что они такой. сосредоточились mm -hmm. на той свечке, которую mm -hmm. надо чтобы mm -hmm. она росла вверх. Вот и ну, ну, меня це... устраивает, в общем, то, что mm -hmm. есть, так скажем. Есть, можно просто как раз то этой свечки как раз и застосовывать, класса если она там, например, закрыта полностью, то они еще как там отримуют там прокрут и так далее. Ну, как вариант, как вариант. То есть вы этот вариант просто разгляньте для себя как мотивацию. Так, ми, ми поки подумаємо. що будемо акцент да, угу. саме на скриптам робити, тобто пропозицію по скриптам, щоб залучати спеціаліста Так, Іра, ще є питання. Наскільки ви готові рекомендувати платформу нейрон іншим бізнесам? Я ну готов наскільки. А наскільки ви готові рекомендувати, не зададу в нас в стеклі. Від ну, одного бути. до 10, давайте так. Не конкурентом. Ні, я готов, ну на, на 10, хай буде, чого ні. Супер, клас, класна оцінка, дуже дякую. В принципі, на цьому я думаю, можна нашу зустріч закінчувати. Всю інформацію, яку проговорили, скинемо і запис розмови теж скинемо в чат, щоб нічого не втратилось. Дякую вам за вашу включеність, за вашу активність і будемо йти далі до класних продажів. Дякую. Добре, я дякую.